Сколько? За последние три дня, да? Уже два раза. Да, за неделю. Наблюдую скидку. Два раза. Ну это, это то, что мы знаем. Ну, то, что мы а видели. Подход, а посадку и. Пришли. Первый раз они ушли, потому что там чуть-чуть проситело над ним, но не знаю, кто стрелял. Но они ушли. Видать, увидели, что они испарились. А вчера заходила тоже группа, зашла, видать, тоже увидела, что охотники здесь ходят, тоже стреляют. И ушла назад. Ну, не пропускаем хера им здесь делать. Вообще, на самом деле, ситуация довольно-таки интересная. Стрелять нельзя, они стреляют. А, скажем так, просто ловим от них прилеты. Стоим на своей земле, да, и нельзя ее, грубо говоря, защищать. просто наблюдаем. Хотя, в принципе, батальон он воевал, воюет и будет воевать. Независимо где. Несколько в, в Україні. Коли це дивилися ящик на даному день прапора, вони там цілу ніч п'яні крики, вони там ще за ПГ в вбили.